Всем привет, друзья! Меня зовут Миша Кузьма. И со мной сегодня два андроида. И сейчас мы направляемся на гору Стой. Я не знаю, сколько мы туда будем идти, но я думаю, у нас по пути будет что-то интересное. Андроид! Что ты, андроид? Охуел, сука. Okay. А Дима качает. Ебать. Устал? Не. Не, еба. Вообще не. А Дима устал. Та хуйня. Що коли ти сидиш, ідеш, а потім хуякся, починаєш їбашити. Ота хуйня мало підхарює. Это движ. Ты со мной летишь. Підараса, блядь, йобаного. О, SBXP 41. Кось не хоче від мене бутиль забрати хоча б. Я сам, блядь, її бутиль нахуй. Об'єш собі, колонку пиздую в руках. Можемо ще поміняти, якщо хочеш. Блядь, ти пизда сумці, база. Ебать, ты шо? Ауф. Пом'янем. Ні, серйозно, це хуйня. Одеваешь, помогти тобі? Да, поможи йому, ти сам живий. На, держи. Я прокурений, Діма забитий, а Міша, блядь, Міша Міша, горнолижний. блядь, 3 по 50 кіл. Ебать. Яка була. Абдула. Абдула. Абдула пішов. Ебать, пішов в закат. Чого знімає? Не, барсетка плакала. Моя бэйби турбо-пушка. Еба. Диме тяжело. Моя бэйби турбо-пушка. Андроид. Ебать, пацаны, Дима потерялся. Ушел от нас. Решил сам найти дорогу. Где-то там. Іди прямо, йди, я тебе вижу. Та чекаю я тебе, туйка, йди. Де він? Тує, блядь, між деревами. Дима! Давай темп! Пацани, ніколи не йдіть кудись. Отак. Із Дімами. Бо це піздець. Просто, блядь, тема. Просто. Просто, сука, така тематика. Якраз спустила. Спустя 2,5 часа мы прошли эти горы. Пацаки тут фоткают себе. Дима сфоткал. Конечно. Темпе снимаете, я ем бруснику. Посмотрите, сколько здесь есть. Там, видите, постоянно теж платку розвели. Дебіла точка. Не, ніхуя. Там аж. Постоим. Видиш? Ну там, може, ти не сильно не видиш. Там біла точка. Вещи маму купим. Идем выше. Насти родного края, братья по пятам. Снег где-то завтра в обед. Мы уже будем вот там. А сейчас вот как-то так. Скоро будем где-то раскладывать палатку, разжигать огонь. И дальше вы увидите, что будет. Не первий. Я от із-за того я знаю, що зрана буде. Я только лишь одно, что душит девчонка, и всем нам западло, что девчонкам верить нам нельзя никак, а кто и поверит, тот
пидор и мудак. Пацаны, вот что Дима сделает с водкой, бля. Хорс, это айс. Або удобно, блядь. Дозатор. Пацаны, я вам сейчас покажу, что у нас, ебать, у палаточки есть. Вот здесь, короче, раз спальничек, два спальничек. А в Диме спальника нету. Ой, я вдувала водки. Вот так вот бледины, блядь. Эба. Стреляй сбоку, блядь. Реально. Иди нахуй, если ты бог. Сигареты фу, алкоголь фу, пей воду, да не высыпай. С тобой. Нет такой Другой. Ебать, пакуйся. Охуел? Дима, ты запаковался? Зарежем нас, сука, охуел. Блять, на бучину. Ебать, Дима, что такое, бля? Я что не понял? Ты плавай кососе в сторону. Кай, сука. Зніми історію. Ты не пришла и хуй с тобой. Я думаю, что вы догадываетесь, для кого это. Еба. Е-е-е. Что ты робишь? Девятку. Ой-ой-ой. Тут такие Дима, смотри. Ты что хуйлуша? Палатку качає. В червячка хочеш зіграти, чи що нахуй? Не базар. На. Еба. Шнурки розв'язалися, блін. Этим миром крутят банкноты. Они раньше банковали, теперь банкроты. Покажи мне, с кем пришел, я скажу, кто ты. Носим all black bitch, но мы не готы. Беру Дрейка и танцую с ним фокстроты. Сделал с него дыр, я сделал с него соты. Я на кухне, мне нахуй, и с ними они все отходы. Скажи мне, чего стоит начать жить снова. Скажи мне, чего стоит сейчас их слово. Всем привет, друзья, меня зовут Миша Кузьма. Сейчас я с этими двумя андроидами нахожусь около горы Стой. И сейчас они меня немножечко опередили. И мы как в 9 часов оттуда вот вырушили. Уже сейчас где-то к 11 пришли сюда. И плюс-минус где-то в час дня будем уже наверху. Здравствуй, мама. Вот опять пишу письмо. Здравствуй, мама. У меня все хорошо, солнце светит. Все нормально у меня, а в глазах стоит туман. Мать не знает, как мы ходим по горам. Мать не знает, как бывает трудно нам, как проходят наши юные года в Закавказье, где идет война. Шум и взрыв гранат, шагает наш отряд. Там далеко в горах слышна стрельба. Под шум и взрыв гранат, где трассера летят, и от разрыва вся горит земля. Взлетает вертолет, и мы идем вперед, и не отступим мы с тобой назад. Молодыми мы приехали сюда, в Закавказье, где сейчас идет война, не забыть нам тех бессонных, тех ночей, погибших